Вот такие бархатные стены, гладенькие. Там беленькие заглушки здесь встанут. Это у нас кухня. Полностью декоративка закончена. Косики 90 градусов. Все из декоративки. Подоконник из керамогранита, потом помоется, затрется силиконом белым при примыкании. Колесики дверные. Выключатель, как входишь. Зашел, вышел. Так, зашел, вышел. Кухня, коридор, туалет, ванна. И зал. Полностью закончили декоративку. Вот потом пройдемся белой вот этой же. Ну, затрем их, чтобы они белые были. Не проявлялись вот эти всякие. Аккуратно пройдемся. Сегодня полностью закончили вот это. Декоративочка. Белоснежные стены. Вот такие стены получились. Это еще сырой, выделяется рисунок. Все, полностью закончили декоративку стен. Это у нас сместитель на ванну, душем. Ламинат скоро придет, доложим его здесь и кухни чуть-чуть.